И мила с роща от горою, и вместе с ней горел закат, нас оставалось только трое из восемнадцати ребят. Как много их друзей утра, О чем было заявлено о, в 6 часов вечера, о чем было заявлено по средствам информации типа интернет, о том, что ожидается светом, светошоу. Мои охранники были подвергнуты, я так считаю, разбойному нападению. Я не могу без это слово, потому что действительно было так около 18 часов 20 минут на площадку путем забрасывания, не побоюсь этого слова, моих охранников с гранатами. После этого полетели камни, палки, полетели бутылки с бензином. Загорелась ближайшая территория, та, которая от ворот рядом. Ворота вы видите, и кусочек гранаты тоже видите. После этого при помощи бензопил было срезано около 70 метров собора. И организованная группа в количестве около 100 человек вместе с местными жителями, называемой себя в кавычках громадской организацией. Первые шли люди в количестве где-то 40-45 человек, одетые в камуфляж в сферах, которые как бы применяют только спецподразделения, вооруженные дубинками. Неподдерживаемые поддерживаемые сзади бросанием камней и э, бензина, наверное, еще что-то, потому что горела вся земля со стороны местных жителей, ворвались на площадку. Поэтому была вызвана пожарная машина. Были вызваны три подразделения, э, три подразделения милиции, местный райотдел, в том числе два подразделения Беркут. Вот. В общем-то, только, наверное, благодаря им конфликт был потихонечку ну в общем то закончилось чем закончилось тем что э, травмы есть и среди моих ребят есть разбитые головы травмы ссадины вот уничтожена сеть этого забора и как э, я могу спонсорировать это так на до шести часов вечера ни одного представителя СМИ на территории не было. После того, как срезали забор, я еще раз повторюсь, на территории присутствовало около, около 100 человек. 1 человек 40-45 это было вооруженное, как бы в камуфлированной форме люди. Все остальные люди представляли из себя как бы гражданское население. Вот. Половина населения, мы их уже в общем-то знаем всех по лицам, дали камни и все остальное, все остальное население. Я его, честно говоря, и мои ребята вижу первый раз на этой площадке. Перемешалось все в кучу, но на той фотографии, которую я видел, вот, э, я вижу гражданского человека, который ломает руку в журналисту, как потом, в общем-то, выяснилось. Но я еще раз заявляю, все мои люди, согласно лицензионным условиям, на этой территории этой площадки находится в форме установленного образца на площадке находилось на тот момент моих людей 27 человек. Они все были в форме. Все люди, которые находились, я отвергаю все попытки как бы, возложить на меня обязанности, но ну, как бы, ответственные за то, что вместе со мной еще были гражданские, я заявляю со за всей ответственностью гражданских людей на территории охраняемого участка вечером не было. У незнакомого поселка на simionum us